Вот, Магзум Маратович, если я вас правильно понял, речь здесь идет не только о индивидуальных предпринимателях, но и о любом жителе села, правильно? У которого есть крупный рогатый скот, у кого есть мелкий скот, и тот, кто держит птицу. Правильно? Фактически, да. Да. Тогда что получается? Ну, к примеру, житель Улытавского района, Карагандинской области, к примеру, условно имеет там 5-10 кур. Чтобы их задекларировать, он должен проехать в управление природных ресурсов и, как называется, регулирование там, природопользования при акимате, так? Да. Находится оно, понятно, в областном центре. То есть он должен отмахать 700 километров, задекларировать даже не 5, а одну курицу. Я правильно вас понимаю? Абсолютно. Так и прописано в кодексе. Правильно, прописано. Но этот кодекс вы принесли. Почему это произошло? Произошло из-за нечеткой формулировки. Менее 100. Согласитесь, менее 100 – это и 99 единиц, и 1 единица. Заң жобасын осындай нормасын оқыған кезде ойлайсың. Бұл норманы жазған адам ауылда болды ма? Болмаған шығар. Шіркін осы норманы жазған маманды 2-3 айға ауылға жіберсек қой. Сонда тауық пен сиырдың айырмашылығын түсінетін болар. Қалай ойлайсыз, министр мырза? Дайынбыз. Дайынсыз ба? Жақсы. Кодексті қабылдағаннан кейін барып келіңіз ауылға. Кто у нас, кстати, из Минсельхоза? Руслан Манатаев, вице-министр МЦХ. Ну, а вы как могли завизировать Министерство сельского хозяйства такой документ? Может быть, и не читали. Мы согласны, будем дорабатывать эту норму. Я отвечаю за цифровизацию. Вы откуда пришли в Минсельхоз? Я из бизнеса пришел. Из какого? Сельскохозяйственного? Нет, телекоммуникация, IT, интеграция. А вы по специальности? Инженер, экономист. И специальность? Экономист-международник и инженеров по автоматизации. Ну, все понятно. Енді ол международник болғаннан кейін қайдан білет? Сиыр қайда, жылқы қайда, тауық қайда? Как вы можете, Министерство сельского хозяйства, вы, ладно, коллегам с Минэкологии должны были подсказать. Эта норма не будет работать. Мы же людей. Завтра вот эти люди, которые живут в селах, они же просто, Магзум Маратович, скажут, кто писал такие законы? Как по ним жить и работать? Поэтому отработайте, пожалуйста, до 2-го чтения. Надо собраться, сесть и не специалистов по международному бизнесу брать с Минсельхоза, а тех, кто знает эту проблему.